У вересня в Ізмаїлі відбувся традиційний велопарад, приурочений до дня фізкультури та спорту. Наша знімальна група поспілкувалася з учасниками велопараду щодо переваг велоспорту. Подробиці дивіться далі. Утром 10 сентября возле памятника морякам-дунайцам собираются активисты велодвижения. В этот день прошел парад велосипедистов, приуроченный ко дню физкультуры и спорта. Организатором традиционного парада выступила Ассоциация велосипедистов Измаила. Ассоциация велосипедистов Измаила пополнилась до 532 человек. Это очень много. Для сравнения, Киевская ассоциация велосипедистов насчитывает 1500 человек. Сравниваем Киев и Измаил, это ощутимо. Далее, юношеская велосипедная лига образование, которого нету нигде в Украине, оно только у нас. Почему? Потому что нас поддержали. Поддержали в городе, поддержало руководство города, отдел образования, отдел семьи, молодежи и спорта и городской голова. Тренировки велосипедисты проводят по выходным дням, а во время каникул более трех раз в неделю. Новая форма движения велосипедного – бревиты. Бревиты на большое расстояние, 100 и больше километров. Большая часть людей, которые здесь стоят, проехали по 10-15 бреветов за время летних каникул. Ассоциация велосипедистов Измейла объединяет спортсменов разных возрастов. Однако костяк организации составляет юношество. На базе Дворца детей и юношества работает секция велоспорта. Дворец детей и юношества – это как бы альма-матер велосипедного движения в Измейле. И особое спасибо дирекции Дворца, которая поддержит во всех начинаниях наше велосипедное движение. В рядах велосимпатиков рады видеть как профессионалов, так и новичков. Регулярные тренировки позволяют достигать высоких результатов и ставить личные рекорды. Я э, сейчас нахожусь в элите. Это самая высшая категория велосипедная. Я тренируюсь, э, мы выезжаем на тренировки. Также я тренируюсь вне э, занятий, когда их нету, работаю над собой. И хочу всем посоветовать: вставайте с диванов. Э, садитесь на велосипеды даже в качестве просто вечерней прогулки неважно какой у вас велосипед главное выезжайте просто покататься это очень поднимает настроение мои успехи на соревнованиях довольно разнообразные первое место было на втором соревновании на эталоне первое место было возле Лебяжьего Второе место было возле Лебяжьего озера. Я занимаюсь всего 4 месяца. Буквально через полтора месяца были первые соревнования. Я в шоке от себя. Я занял второе место. То есть у меня буквально от первого места было 2 секунды. Я очень был удивлен этому. То есть как бы велосипед – это жизнь, это здоровье, это все. Увели увеличивается иммунитет, ты гораздо становишься веселее, вот вечерние прогулки это очень увлекательно. Я занимаюсь велоспортом э, серьезно, последние полтора года. Я очень довольна, что я нач... что я стала заниматься. Я во многих соревнованиях участвовала, у меня есть призовые места, второе, третье было. Я только за велоспорт. Я считаю, что это самый прекрасный активный э, из видов спорта, доступный всем и при... приглашаю всех, кто только хочет и может присоединяться к нашему велодвижению в моей. Нужно заниматься этим видом спорта. Это действительно замечательно. Неважно какой возраст, просто это такой вот заряд, энергия, бодрость. Любители велоспорта приглашают всех пересесть на двухколесный вид транспорта. Велосипед приносит пользу здоровью и не вредит экологии и дорогам. А потому это прекрасная альтернатива автомобилям. Удобная, экономичная и мобильная. Анастасия Грекова, Наталья Матвичук, местные новости. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 Секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу та зустрічі у наступному ефірі.